Звуки Баба Марлі викликаємо вогонь. Індіанці трошки під інший звук викликали, але чимось схоже. У нас первобуть на общенне мотопіті повище. Давай вирішимо. Так вони бустрій, вигляд. Теперь, если Рога-Пипа без барбакоа, мы все равно будем пить барбакоа. Рога-Пипа шансов не имеет. Рога-Пипа это не Липа. Это Рога-Пипа. Да, нормально так разгорелось. И момент. Раніше невідомий Рога-Пипа попал до нашей великой клубной колбасы. Момент, которого ждали долго. Долго очеку на мыть Просто зараз! И только в пуще водицы! И вот две недели почти он томился в ербашкафчике Сибадора. Чека всего момента! запечатанном виде, заметьте. И наконец это свершилось. конечно, не мой родной чайник. Ну. Но... Хватит Рукам достается воды температуркой градусов 65. Ничего. Научу будешь. <реклама> Мате потребует жертв. <реклама> <реклама> Маты потребуют жербы. <laughs> Хорошей жербы. Все проживают, думают, боже, что это тут делается? Что это за дивные гарбузы в руках? Вот на зло всем жалки я не сделал. Потому что она здесь не нужна -а -а. Будем без шапки а -а -а. Что значит да? шапка... Радость... шапка это вообще На радость На радость САУ 007 Лишние... <свят> <свят> Я сейчас протестую против шапок Нет, Я просто не <свят> пишу да заклой, Но а я не... считаю что шапка это просто Так сказать <свят> <свят> Непонятный перевод продукта и растягивание удовольствия В непонятном так сказать Измерении вот. То есть залить так чтобы Экстракция шла сразу из всей травы <свят> Вот этот момент я люблю очень. А запах можно понюхать и там. Первый момент, первая проба. Что, ты будешь глотать прямо из горлата? Ну да, вон Аня тебя поддерживает. Сразу съешь там половину заварки. Это запах, я вам скажу. Это запах свободы. Smells <рит> <глодят> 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 like freedom. Включим еще один. дать новых а, тут одна тоже коротенькая okay. а, в принципе, oh, мы, можем, в принципе, всю засунуть. Чего наша нет, нет, нет. Нет, это она сейчас в этом самом доставке. Okay. Вот, вот, вот. вот это вот. это Или вот это достать? Есть контакт. Это антенна. Антенна для спринятия математических вибраций. Двухпалубный. Корвет. Это почти похоже на минутку. Дыховый инструмент. Давай издай какой-то звук. Ой-ой-ой! вот индейцы кичуа в тех лесах. Кичуа или такой сорт. Или что-то подобное. Да. Кичуа или Так Таксикава на тле дыму, на тле Вон чайночек. Мощная крепость. Серьезно крепкая? Крепкая мощность, либо мощная крепость. А, ну, интересно, давай попробовать. Но ну, водичка да. так на ощупь горячеватая. Я обычно меньше завариваю, но ну. Посмотрим. Закончилось? Не, не, ну вообще все да, начало. Давай, каблее. Сашень, что же мы изменим? Ой, Фотик уже решил. Аппарат решил поснимать небо, потому что. Стойте, это хорошая идея. Он понимает. В чем? они сказать, вся суть. Отлично. Стой. Вот так, да, где-то так. Ну, на вкус вполне себе можно пить. Хорошо можно пить, то есть. Подолго. А послевкусие? Ну я бы сказал, что дуже таки травяные. Обычно, когда пью, то есть я пью-пью-пью, вот а когда уже нечего пить, подливаю и пью-пью-пью. Послевкусие ну, не ловится при таком методе питья, по-парагвайски. А как як, як на меня, после смак, чем он характерный, то, что он дуже стійкий Вот я хвилину тому пробовал, и он очень стеклый вот Для этого надо не пить. Для этого нужно подлить и передать другому. Вот сейчас мы сядем вокруг костра. Именно так и сделаем Серега, давай подливать. Вот, а я буду после вкуса ощущать.